Здравствуйте! Поводом к этому видео послужило большое количество писем с вопросом, как научить своего питомца преодолевать различные страхи и фобии. У каждой собаки они свои. Боязнь выстрела, общественного транспорта, подземных переходов и тому подобное. Основная причина этих изъянов – генетика, но есть и приобретенные страхи. Но так или иначе, если у вашей собаки есть такая проблема, то ее придется решать. Чтобы успешно справиться с такими задачами, я дам вам всего лишь один совет. А точнее сказать, алгоритм действий, который позволит вашей собаке избавиться от различных страхов, или по крайней мере уменьшить их, насколько это возможно. Для объяснения необходимых действий, в качестве примера я возьму боязнь собаки находиться на возвышенности. В различных пособиях по дрессировке указывается, что для избавления от этого страха необходимо собаку поставить на возвышенность, дать ей немного освоиться, а после короткого времени вернуть ее на землю. После дать лакомство, а через какое-то время повторить подход. При этом постепенно увеличивать длительность подходов. И вроде бы все правильно, с одним лишь только «но». Если вникнуть в то, как устроен внутренний мир наших четвероногих друзей, то мы обнаружим, что вышеупомянутая методика не учитывает те тонкости, которые позволяют собаке качественно усвоить учебный материал. И как следствие, многие собаки от таких занятий получат больше вреда, чем пользы. Итак, как же правильно подойти к решению этой задачи? Начало мы не меняем. Собаку, боящуюся высоты, действительно необходимо взять на руки и поставить на возвышенность. При этом собаку необходимо аккуратно удерживать на возвышенности, не давая ей возможности спрыгнуть и убежать, и тем самым уклониться от нагрузки. Такой подход в перспективе сформирует устойчивую модель поведения, и собака привыкнет решать каждую проблему, а не убегать от нее. Но главный секрет успеха заключается в длительности каждого отдельно взятого подхода. Все дело в том, что если вы закончите подход на отрицательных эмоциях, это не будет способствовать искоренению страха, и каждый последующий подход будет только раздражать собаку и укреплять негативное отношение к объекту страха. Суть заключается в том, что собака, как и любое живое существо, способное мыслить, устроена таким образом, что для того, чтобы у нее в полной мере проявилась рассудочная деятельность, она должна находиться в спокойном состоянии. А если вы заканчиваете подход раньше времени, то она не успевает осознать, чего вы от нее добиваетесь. У нее просто не хватает времени войти в нужное состояние, в котором закрепляется устойчивая взаимосвязь ваших действий с конечной целью занятия. Поэтому все, что от вас требуется, это не торопиться заканчивать упражнение, чтобы дать возможность угаснуть всем химическим реакциям организма, которые мешают собаке спокойно мыслить. Для этого, вне зависимости от того, сколько понадобится времени, с первого же подхода вы должны добиться положительного результата и не покидать объект страха до той поры, пока собака не дошла до необходимого внутреннего состояния, которое выражается гордой осанкой, вилянием хвоста и стоячими ушами. Если уши висячие или купированы, по ним все равно видно изменение настроения. При этом соблюдение принципа от простого к сложному никто не отменяет, но в данном случае этот принцип будет выражаться в постепенном увеличении высоты объекта, но никак не в постепенном увеличении времени пребывания на возвышенности. Когда собака демонстрирует устойчивое правильное внутреннее состояние, вы можете поиграть с ней и дать лакомство, и только после этого закончить подход. Еще раз концентрирую ваше внимание на очень важном нюансе. Пока собака не восстановила свое внутреннее состояние и не пришла в норму, не давайте ей лакомства и игрушки. Восстанавливайте внутреннее состояние собаки только поглаживанием и ласковым тоном. Именно в такие моменты, когда хозяин выводит собаку из стрессового состояния в норму, закрепляются доверительные отношения, а смещение акцента будет этому только мешать. Еще один важный момент. Если собака доверяет своему хозяину, то, находясь рядом с ним во время стрессовой ситуации, она своим неуверенным видом показывает не только чувство страха, а еще и языком своего тела говорит о том, что не понимает, чего от нее хочет добиться владелец. И в этот момент ваша задача только успокаивать собаку, не торопить ее и не подавать никаких команд,
А когда к собаке возвращается спокойное внутреннее состояние, то кроме всего прочего, она показывает вам, что поняла, как вести себя в данной ситуации и готова следовать вашим указаниям. И вот тут ваша задача закрепить это поведение положительными эмоциями. И если вы сделаете все правильно и не спеша, то по мере преодоления своих страхов и неуверенности собака будет готова следовать за вами куда угодно, какого бы уровня ни был объект страха. Потому что она будет понимать, что финал будет один – положительные эмоции. В таком ключе необходимо преодолевать любые страхи собаки. Главное – соблюдать вышеописанный алгоритм. С вами был Петручок Владимир. Всего вам доброго. До новых встреч.